привет! Сегодня я вам покажу и расскажу о своих чехлах для телефона, расскажу о плюсах и минусах некоторых моделей чехлов и расскажу, какие все-таки бамперы или крышки чехлы не надо покупать, и это просто ваша лишняя трата денег. Итак, кому эта тема интересна, то давайте приступим. И в первую очередь я вам хочу рассказать о такой модели чехлов, это как правильно она называется, это крышка или бампер на обратную сторону вашего телефона, и таких чехлов у меня 3 вида. Хочу обратить внимание то, что я уже рассказывала в одном из своих видео о своих чехлах, поэтому некоторые модели вы могли уже заметить. Вот что касается крышек и бамперов, то у меня всего лишь 3 вида, как я уже говорила, и расскажу о плюсах и минусах. Но давайте остановимся вот на этом с камнями, и сразу вы, наверное, обратите внимание то, что некоторых камней нет. Во-первых, к этому чехлу шли дополнительные камни и шел клей, но эти запасные камушки у меня уже закончились и другие повыпадали. Поэтому, если вы соберетесь покупать себе чехол в подобном оформлении с камнями, то будьте готовы на то, что камни имеют свойство выпадать, и это делают они очень часто. Поэтому хочу сказать, что такой чехол, он только для такого какого-нибудь праздника, для праздничного дня, на так называемый парадно-выгребной день. Для повседневной жизни этот чехол просто не годится. Что касается этого бампера, то хочу отметить, что он очень сильно мерцает на солнце. Скорее всего, лампа не передаст его мерцание, но на солнце он фантастически мерцает. Мне очень нравится этот бампер, потому что со стороны смотрится он очень эффектно, хотя в принципе собой он ничего не представляет. С обратной стороны у него зеркальная поверхность. Хочу отметить то, что вот эти блески, они стираются, и как вы видите, да, тут есть такие разводы. Хотя я этот чехол тоже не очень часто носила, но так как я носила его в джинсах, то из-за трения вот эти вот все блески, они стерлись. Что касается вот такой крышки, такого бампера, то она очень удобная модель. Я очень часто ношу эту крышку, и практически с ней ничего не случилось, за исключением некоторых деталей, где она подтерлась, как вы видите. Но в принципе она также не бросается в глаза и не особо заметна эта погрешность. Я не очень привередлива к чехлам и вот к таким нюансам, поэтому я продолжаю носить и пользоваться этим чехлом, этой крышкой. Теперь я хочу вам рассказать о чехлах, которые закрываются снизу вверх. Это вот такие модели у меня есть, красного цвета, в коже. Плюсы и минусы этих чехлов. Если вы берете и выбираете чехол, то старайтесь, чтобы вот эти вот детали, держатели телефона, они не были пластмассовые и не были одиночные, вот как здесь представлены. То есть телефон держит только 4 крепления. Это вот 1, 2, 3 и 4. И как вы видите, 4-го крепления у меня нет. Оно отвалилось. Поэтому, если вы хотите себе наподобие такой чехол приобрести, то будьте внимательными, проверяйте каждое крепление и будьте готовы к тому, что оно рано или поздно все-таки отвалится. Плюс этого чехла в том, что этот чехол используется как подставка. Еще я хочу отметить то, что если чехол ваш закрывается, как в данном случае на магните, и магнит с одной стороны, а с другой стороны просто вот такой язычок кожаный, то также просматривайте этот язык, чтобы он не оторвался. Если бы я использовала этот чехол намного чаще, то вот этот вот язычок бы он у меня оторвался. Что касается вот этого чехла, то я хочу сказать, что тут только один недостаток, о котором я скажу чуть позже. Этой моделью я тоже очень часто пользуюсь, особенно зимой, когда телефон практически всегда находится в сумке. Также закрывается снизу вверх. Здесь бархатная поверхность, что также не корябает и не травмирует ваш телефон. Что касается вот такого крепления, здесь не магнит, а здесь просто такая очень упругая часть, и она очень хорошо защелкивает ваш телефон, и чехол не открывается. Что касается большого минуса у этого чехла, впрочем, как и у этого чехла, это то, что когда вы заряжаете свой телефон вот в таком положении, в закрытом состоянии этот телефон нельзя подключить к зарядному устройству.
потому что зарядное устройство подключается вот здесь. Поэтому, когда он лежит на зарядке, то чехол должен обязательно быть открытым. Мне это не очень нравится. Давайте приступим к рассмотрению вот этих вот двух моделей чехлов. Это чехлы, так называемые книжки. Они открываются как книжка справа налево. Сразу хочу обратить внимание на минусы этих чехлов. Это в том, что когда вы разговариваете по телефону, вам этот чехол нужно загинать вот таким образом. Потому что если этого не сделать, то у вас часть головы будет закрыта вот этой вот частью чехла. Это не совсем красиво со стороны смотрится и даже порой смешно. Но когда вы закрываете чехол вот так, то со стороны, когда вы разговариваете по телефону, видна вот такая некрасивая обратная сторона чехла. Она абсолютно некрасивая, такая мышиный цвет. Так что, когда вы выбираете подобного вида чехлы, тоже обращайте на это внимание. Вот этот вот язык, он тоже мешает при разговоре. Его никак не спрятать. Хотя дизайн сам по себе очень милый, он выглядит как книжка, как блокнот. Прикольно смотрится этот горошек. Еще этот чехол не просто книжка, его можно использовать как подставка. То есть, если вы смотрите какой-нибудь клип, там, YouTube, фильм, неважно, то его можно, этот телефон, отрегулировать так, чтобы он стоял. Но опять же таки, если вы смотрите ролики, если вы смотрите телефон в таком положении, этот язык, вот куда его деть? Он никуда не денется, он просто вот так вот висит и закрывает почти ваш весь экран. Ну и напоследок я хочу рассказать вам о резиновых чехлах. Он у меня только в одном экземпляре. Такие чехлы, они абсолютно не повреждают ваш телефон, они бережно его хранят. Мне очень нравится пользоваться этим чехлом, потому что в любой момент я могу без проблем вытащить свой телефон. Мне нравятся подобные чехлы, они такие детские, непосредственные, и неважно, сколько вам лет, я думаю, можно такой чехол, так для поднятия своего настроения и поносить. Но один минус этого чехла я все-таки назову. Это то, что так как я привыкла носить телефон в кармане джинсов, юбок, неважно, то этот чехол очень сложно вытащить с кармана, так как тут резиновая поверхность и просто неудобно его вытаскивать. И так как здесь вот эта грива льва, она выходит за пределы чехла, то целиком телефон в карман положить также нереально, и это абсолютно неудобно. К такому чехлу у меня идет заглушка с одновременным таким вот спонжем, который вытирает поверхность телефона. Всего заглушек у меня 3 штуки. Это вот такой веселый заяц, лев со спонжем и заглушка вот в виде такого камня красного. Что хочу сказать по поводу заглушек. Это то, что самые практичные заглушки, они мелкие. То есть вот такой, например, гвоздь. Еще о таком гаджете для телефона, для фотоаппарата я вам хочу рассказать, как такой карандаш. Как вы видите, он у меня тут давно уже лежит на столе. Эта штучка предназначена для того, чтобы вытирать пыль с труднодоступных мест, где располагается камера на фотоаппарате либо на телефоне. Мне безумно нравится этот маркер, потому что я им очень часто пользуюсь, и он на самом деле необходим. С одной стороны, здесь выдвигается вот такая щетка, очень приятного качества, из искусственного волокна, но она выполняет свои функции и прочищает очень хорошо. С другой стороны, здесь располагается щетка вот в виде чаши, если можно так назвать. Она прочищает экран и прочищает также труднодоступные места на ваших устройствах. Спасибо всем, кто досмотрел это видео до конца. Надеюсь, оно было вам полезно. Если да, то ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал, кто еще не подписан. Впереди вас ждет еще много увлекательных, разнообразных, интересных роликов, которые я готовлю для вас. Пока-пока.